Поэт не должен быть уродлив. Поэт не должен быть красив. Он должен быть учтив, угодлив, немного скромен, в меру льстив, послушен, строг и ненавязчив. В миру монах, то есть наоборот, в душе монах, в миру гордец, прослыть повесой настоящим и разбивателем сердец. Он должен хитр быть умом, в стремлениях брезговать наживой и для друзей быть простаком, для дам мечтой недостижимой. Писать не должен чепухи, позор поэта, грязь и пуза, а честь его, его стихи, любовь, поэзия и муза. Но к месту нынче слово «должен». Поэтов разных видел свет, а я, приврав чуть-чуть, быть может, нарисовал.